Да ладно, я все решу, да ладно, не кипишу. И они так наводят жуть, ну вот же мне светит путь. Зачем меня повернуть, так тянет твоя рука. Все до банального просто. Вода попала в колодец свечной. В результате можно посмотреть, как прошила наконечник. Ну вот хорошо видно. Пробивает свечу, и на свече хорошо видно. Вот такие следы. Теперь только вариант, заодно сразу новые свечи поставили. Да ладно, я все решу, да ладно, не кипишу. И они так наводят жуть, ну вот же мне светит.